Здравия всем, кто смотрит меня. Сосновые шишки и сосновые почки. Эти части сосны благоприятно действуют на весь организм в целом. Но у них два ярко выраженных действия есть. Это лечение легочных заболеваний, отхаркивающий эффект, экстренный. Прям попил и начинается сразу отхаркивание и улучшение. И второе – это чистка сосудов головного мозга. И поэтому их почки и шишки, настои и отвары используют для реабилитации постинсультных больных. Ученые долго не могли разобраться, что же такое шишка сосновая, цветок или плод. Ну, как бы мне понятно, что цветок у всех растений переходит в плод. Но в итоге сейчас считается, что сосновая шишка – это видоизмененный побег все-таки. Сосновая шишка растет 2 года. Первый год это маленькая зелененькая шишечка, вот так вот она выглядит. На второй год она увеличивается, первое время она зеленая, потом она становится коричневая и раскрывается широко, как мы привыкли видеть. Первый год из маленьких зелененьких шишечек можно их много нарвать и сварить чудесное варенье.